Всем доброго дня. Итак, дорогие друзья, видите, какой ветер у нас? Вот там дерево, покажу. Она сейчас прям упала. Вот это вот молодое дерево. Жуткий ветер. Сейчас приближу чуть-чуть. Подождите. Здесь немножко другой штатив. Одним словом, переживаем, как бы чего не случилось. Там в той стороне сильнее видно, чем здесь. Сейчас буду начитывать «Остановить ветер». Вы наблюдайте, я оставлю включенным и отойду в другое место читать, потому как нельзя, чтобы эти слова вы слышали. А вы наблюдайте, пожалуйста. Я периодически буду подходить, будем следить за тем, как ветер утихает. Вот видите? Он усиливается и усиливается. Давайте вот так покажу по веткам. Лучше понятно. Сейчас, конечно, не упадет, надеюсь. Вот, началось. Одну часть начитаю здесь и далее. А остальное сейчас попробуем. Так. Я просто пытаюсь поставить правильно, чтобы она не упала. Все. А вы смотрите, вот, да, на деревья. И деревья вам сами покажут, когда ветер усиливается, когда успокаивается. Еще одно дерево. Вот еще одно дерево там согнулось и упало. Бедное, прям не выдерживает очень сильно. Вот видите, сейчас я вам покажу, где. Вот. Вот. Да, по направлению пальца, да. Вот еще дерево. Он просто прячется за листвой. Итак, вы наблюдайте, я отхожу из другого окна, буду читать. Через некоторое время ветер утихнет.
Итак, запретную часть уже сняла. Давайте продолжим. Здесь 6 минут прошло. На той части ветер начал утихать. Теперь нужно, чтобы здесь он утихал постепенно. Сыновья Парея, угомонитесь, покоритесь, сыновья Парея, угомонитесь, покоритесь. Крылья свои сложите, на землю сойдите. Крылья свои сложите, на землю сойдите. Владею ключом Соломоновым. У кого тот ключ имеется, тут указывать и приказывать может. Сим ключом указываю и приказываю ветру утихать, как верный пес, под ноги хозяина ложится. Так же пусть ветер отныне прекратится. Летучие, могучие, не шумите. Летучие, могучие, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Летучие, могучие, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Летучие, могучие, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Летучие, могучие, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Ветер на самом деле, особенно в таких местах, он опасен, потому что, как видите, деревья, они такие высокие деревья и легко ломаются. Это не дуб. И, естественно, близость к дому, вот эти деревья уже должны службу вызвать, чтобы, наверное, забрали те, которые сломались там и упали. Они могут упасть и на дом, и на дорогу. Поэтому ветер покорять очень важно. Просто некоторые спрашивают, зачем вмешиваться в природу, зачем это нужно. Просто так ради игры не стоит, конечно. Но чтобы действительно обезопасить себя, то, естественно, отвести молнию от себя, остановить ветер. Но есть некоторые моменты, которые я дарила вам, а основное количество работ делают только ведьмы. У нас очень много с вами, да, роликов «Остановить ветер», «Остановить ливень», «Остановить бурю» и так далее. Хочу вам сказать, что по внегласным законам ремесла люди, которые могут покорить природу, подчинить себе стихии, они считались всегда самыми сильными, потому что это самое сложное. Починить себе природу. Давайте напоследок скажем, она уже утихла. Видите? Все. Стихла постепенно, она будет уходить. Можно еще минут 20 подождать, но я просто не вижу смысла, поскольку она стихает. Уже постепенно стихает. Летучие, могучие, крылья сложите. Вот, смотрите, видите? Уже по тем деревьям даже видно. Они более всего показывали ветер. Летучие, могучие, крылья сложите. Крылья сложите, не войте, не шумите, на землю опуститесь. Летучие, могучие крылья сложите, не войте, не шумите, на землю опуститесь. Как верный пес под ноги хозяина ложится. И так, по слову моему, буря прекратится. Как верный пес у ног хозяина ложится, так и по слову моему буря прекратится. Летучие, могучие, не войте, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Летучие, могучие, не войте, не шумите, на землю сойдите, крылья сложите. Вот, пожалуйста, видите? Все, ветер остановился. Просто не буду дальше снимать. Дочитаю уже до конца еще несколько раз для верности, чтобы оно ушло и ушло и ушло и не вернулось. И этого достаточно. Шумит где-то далеко уже. Вот эта вот волна ушла. Всем удачи и всех благ.